Вот для тех, кто понимает, что это милость Божия, вы блаженны. Для тех, кто еще не понимает, что это милость Божия, что вы в Доме Божьем, блаженны будете, когда уразумеете. Наверное, сделаю такое маленькое отступление, потому что подходили ко мне люди по поводу э, прошлое прошлого воскресенья. Немножко я не так оговорился, наверное. И сестры подумали, что я жена ненавистник какой-то, что ли, я не знаю. Но когда я сказал, что я не люблю, не люблю когда женщина Разговаривать так с мужчиной, то есть кричит на мужчину, я имел именно это в виду, а не сестричка подошла ко мне, говорит, брат, так тебе, что разговаривать нельзя, то я извиняюсь, я прошу прощения, я не имел в виду и не хотел обидеть женский пол ни в коем случае, у меня очень много друзей женского пола, с которыми я молился, постился, и до сих пор имеем общение, слава за это Богу. Вы знаете, ну как-то в пятницу, кто был на служении, один братик вышел и так начал свое слово с того, что говорит братья и сестры, мы лицемеры все. Вы знаете, меня как облило кипятком, я вам скажу честно, вот так вот как-то я не ожидал, а потом, когда брат продолжал, я понял, что его ведет Бог. И хочется так зачитать место из Писания. Я вам скажу так, я не проповедник никакой великий, не ни теолог, ни в коем случае. Я делюсь тем, что я лично переживал в жизни и как я с него выходил по милости Господней и с помощью Бога нашего. Читаем место из Писания, это 7 глава Матфея. Кто следит, открывайте ваши Библии. С 1 по 5 стих зачитаем. «Не судите, да не судимы будете. Ибо каким судом судите, таким будете судимы. И какой мерой мерите, такую и вам будут мерить. И что ты смотришь на сучок в глазе брата твоего, а бревна в твоем глазе не чувствуешь». Или как скажешь брату твоему, дай я выну сучок из глаза твоего, а вот в твоем глаз, глазе, а вот в твоем глазе бревно. И тут сказано, лицемер, вынь прежде бревно из своего глаза, и тогда увидишь, как выну сучок из глаза брата твоего. Вы знаете, братья и сестры, мы все находимся во плоти, к сожалению, и на этом пути мы действительно согрешаем, и есть у нас у каждого какие-то согрешения перед Богом. Но вы знаете, мне пришлось так поездить по миру и побывать в церквях, именно проживая в церквях. Не просто заехал и уехал, а именно месяц, два, год быть в этих церквях, в одной, во второй, это в Европе. Вы знаете, я заметил э, такую, э, такое положение. В каждой церкви есть э, кланы людей, вот, поделены на кланы людей, и вот есть клан людей, которые всегда чем-то недовольны в церкви. Вот всегда пастор не такой тот брат не такой, нету духа Святого в церкви, или и, и еще что, Бог не действует в нашей церкви. Вы знаете, я из числа тех людей, я вам говорю честно, я признаюсь, как, как перед Богом. Но Бог вывел меня из этого состояния, я благодарен Господу, потому что осуждая другого братья и сестры, духовного роста в твоей жизни не может быть. Поэтому я зачитаю не одно еще место Писания, буду читать его. Вы знаете, хочу так, не буду зачитывать вот ситуацию с Петром и Иоанном, когда Иисус говорит Петру, ну там, он говорил, какой он смертью умрет, и потом и, и Петр идет за ним, и видит за ним идущего Иоанна, и говорит, а почему он идет? А тут говорит, что тебе до него? Ты следуй за мной, братья и сестры. Как важно, чтобы это отпечаталось в наших мозгах. Я очень много судил верующих людей, когда пришел только в церковь. Я признаюсь честно. И папа, видя это, так как уже более зрелый христианин, он мне всегда приводил этот пример. Что тебе дать до него? ты иди за Христом, что тебе, я не слышал, пока не начал спотыкаться, пока не начал набивать шишки, и потом я понял, что мой духовный рост просто остановился, осуждая другого, ты останавливаешься, ты не растешь духовно, находишься во младенчестве. Буду читать места Писания, вы знаете, чтобы они подтвердили то, что я говорю, не хочу быть многословен, пусть Слово Божие за меня говорит. Иакова 4.11 написано такие слова. Не злословьте друг друга, братья. Кто злословит брата, или судит брата своего, тот злословит закон и судит закон. А если ты судишь закон, то ты не исполнитель закона, но судья. Неужели, братья и сестры, Бог сегодня нас поставил судьями друг другу? Получается так, что мы не занимаемся собой, мы не распинаем, как я говорил в прошлое воскресенье, себя на кресте, свою плоть, а мы распинаем плоть другого, мы распинаем другого человека. Вы знаете, и это угодно дьяволу. Потому что он перенаправляет весь наш взор не на себя, он перенаправляет взор на соседа рядом стоящего или брата или сестру. Это я вам скажу, плачевное положение, очень плачевное положение. Я сам был в этом положении и не раз из-за этого я падал, вставал, опять падал и вставал, пока я не понял в жизни, почему это происходит. Буду читать еще место из Писания братья и сестры Римлянам 14 глава 4 стих. Пусть это отпечатается в вашей главе, и пусть оно в сердце останется навсегда. Пусть Слово Божье говорит, братья и сестры, это все можно потом, все места я вам дам, это так кратенько, мне дали 10 минут, и я просто, это действительно у меня на сердце давно лежало об этом говорить, потому что я этим, этим страдал. Потому что, ну, я был в этом, это грех. Я был в этом осуждении, когда я звонил вчера брат, Саша со Снегиревки, и он говорит, как вспомню, как ты приезжал сюда к нам, говорит, ну, говорит, как отчиня, потому что они знали, говорит, а сегодня такой лебедь, так знаете, ну и начал мне так говорить, и начали с ним разговаривать, потому что он знал, какая проблема, я судил всех и вся в церкви, Пастырь не такой, служение не такое, там не так, там не так, там не так. И действительно, это было в моей жизни. И вы знаете, братья и сестры, пока еще не зачитал место из Писания, я много спрашиваю у Бога, молюсь. И даже прежде, чем выйти сюда, я кажу, моя семья знает, я очень переживаю, потому что не хочу просто говорить что-то от ума, интеллектом своим там задавить. А хочется то, что Бог ложит. И вот если есть какая-то проблема у нас христиане, христиане ее осветить. И показать просто выход покаяние, потому что выход только в Иисусе Христе. Братья и сестры, читаем место из Писания, 4 Римлянам, 14 глава, 4 стих. Кто ты? осуждающий чужого раба. пред своим господом стоит он или падает и будет восставлен, ибо силен Бог восставить его. в еврейском переводе даже там лучше написано, я не выписал ну, кому будет интересно, кто ты такой, осуждающий чужого раба? Пред своим Господом стоит он или падает, и будет восставлен, ибо силен Бог восставить его, братья и сестры. Да поможет нам Господь, чтобы нам действительно перенаправить свои взоры на себя. Вы знаете, когда это была такая ситуация, я говорю всем откровенно, искренне, потому что я не хочу казаться за кафедрой хорошим и красивым, а потом в жизни там, возможно, будут люди узнавать меня другим. Как-то было на суд в городе, кто помнит, я знаю, что наши были, очень плохо стало женщине одной. И все вышли, там кому-то начали звонить, кто-то скорую вызвать. И у меня такой суд прошел, господи, почему, говорю, столько служителей, никто не может помолиться за нее, чтобы, ну, и она была исцелена, а мы обращаемся там к, медицину там, или еще кому-то, вы знаете. И я так получил ответ такой, а почему ты не можешь помолиться, и чтобы Бог через тебя ее поднял, врачевал, или еще что-то, что-нибудь. Знаете, прежде чем кого-то судить, братья и сестры, а почему я этого не могу сделать? Почему? Если мы говорим, Бог не действует в церкви, а почему, почему Бог через меня не действует тогда? В чем вопрос? Вот легко на кого-то смотреть. И я всегда начал задавать себе эти вопросы. А почему Бог через меня это не делает? Вы знаете, все вопросы сразу отпали. Кто читал книгу на «Пробуждение начинается с меня», так вот, оно действительно начинается с меня. Не с церкви, не с пастыря, не со служителя, не с дьякона, а пробуждение начинается с меня. Это ну, единственная наверное, книга, которую я просто ну, уже не раз не перечитал, и она действительно в, мо в моем сердце. Так вот, пробуждение, братья и сестры, начинается с меня. Если ты хочешь, чтобы действовал Бог в церкви, если ты этого не видишь, то начни с себя. И пусть Бог действует с тебя. А тогда Духом Святым Бог нам покажет и поведет нас. Это касательно всех, потому что мы все подвластны к этому. Я не осуждаю, братья и сестры. Нам надо выходить из этого плачевного положения, потому что духовного роста не будет. И Бог слышать тебя не будет, если ты будешь осуждать и не дай Бог служителей. Хочу еще читать место из Писания. Вы знаете, написано, просто какие есть Писания, оно показывает на любой случай выход. Мы, допустим, если видим кого-то согрешил, кто-то согрешил, то что написано в Писании? Читаем. Иоанна 5.16. 1 Иоанна 5.16. К чему призывает нас Господь? Если кто видит брата своего, согрешающего грехом не к смерти, это удел верующих людей. Это для нас написано, братья и сестры, если мы исполнены любви. То пусть молится, и Бог даст ему жизнь. То есть согрешающему грехом не к смерти. Есть грех смерти. Не о том говорю, чтобы он молился. Всякая неправда есть грех. Но есть грех не к смерти. Я думаю, вы уловили момент, что мы должны делать, когда мы видим брата согрешающего, согрешающего. Не бежать его, и обличать сразу, потому что Бог тебя не поставил. У меня как-то была ситуация в моей жизни, я видел, что Бог, э, точнее, что человек находится в грехе, в таком виде опоклонстве. И меня так возмутило все. Вы знаете, человек, верующий нашей веры евангельской. И меня так внутри возмутило, я так хотел ему высказать, но меня Бог остановил. Вы знаете, я почувствовал, что это все по плоти, я хочу сказать. Вот просто мое рвение, но это было по плоти. Потом, знаете, Бог, прошло время, я молился за эту ситуацию, молились с семьей. Бог мне дал просто такую любовь в сердце. И я пришел как-то к Нему, и Бог, Бог дал мне мудрости. И когда я сказал это в любви Ему, по Божьей милости, то прошло время, месяц или два, Он говорит, когда ты пришел, мне сказал, я все убрал на следующий день то, что мешало, то, что было его идолом. Вы знаете, Бог может нас употреблять, когда мы искренне пред Богом. Никогда наше я, я хочу обличить, я вижу, братья и сестры. Вы знаете, есть еще э, такой, ну, вид осуждения, как мне братик один говорил, это тоже неправильно. Но допустим, один брат смотрит телевизор, я допустим смотрю телевизор. А вот Сергей, допустим, не смотрит телевизор. Так вот Сергей, допустим, считает, что он вправе меня осудить за то, что я смотрю телевизор, потому что он не смотрит телевизор, но зато он играет в домино. Вы представляете, мне так брат говорит, а я думаю, Господи Боже, это же заблуждение. Будучи святым Иисус Христос, будучи дал закон, что надо за прибылюбудяние побивать камнями, и когда привели блудницу ко мне, он говорит, где твои обвинители? И я тебя не осуждаю. Так он имел право осудить, он судья, вы представляете? Он сказал, и я тебя не осуждаю. Братья и сестры, нам надо бодрствовать сегодня, потому что дьявол переправляет наше внимание друг на друга, чтобы мы друг в видели недостаток. Там мы должны молиться друг за друга. Вот участь верующего. В любви тут написано, да будет все у вас с любовью. Вот даже если мы и хотим обречить, то если тебя Бог посылает, и если у тебя есть любого, которая написана в нам, то тогда ты можешь только идти, если Бог тебя посылает. Зачитаю, знаете, в заключении еще такой текст, 1 Коринфянам, 4, 4 глава, 5 стих. Поэтому не судите никак прежде времени, пока не придет Господь, который и осветит скрытое во мраке и обнаружит сердечные намерения. И тогда каждому будет похвала от Бога. Бог призывает, поэтому не судите никак прежде времени, пока не придет Господь, который и осветит скрытое. Бывает, как написано в Иова, по-моему, Иоуи говорит Иоу, что суждение и обсуждение близки. Так вот мы бывает начинаем с рассуждения и суждения, заканчиваем обсуждение, перемываем косточки друг другу. Братья и сестры, да не будет этого у нас. Да помилует Господь нас от этого и да сбережет. И если это есть, то мы сейчас так помолимся. И каждый знает себя. Я знаю себя, вы знаете себя. Порой мы подвержены этому. Бывает это где-то Ну вот вознегодовал там что-то сказал, Господи, прости, помилуй, встал и дальше пошел. Не надо это, чтобы оно в твоей голове было, и ты был сосредоточен на, не знаю, на падінні, ну, брата или сестры. Да помилует нас Бог и сбережет этого. Помолимся Господу, преклоняй ко